Привет! Сегодня я рисую вот такой масляной пастелью на крафт-бумаге осенний пейзаж. Отмечаю белым линию горизонта, деревьев и дороги. Закрашиваю светлый участок неба с усиленным нажатием, где он таковым и останется. И остальную часть неба докрашиваю более легким нажимом. Кусочком бежевого слегка накидала цвет снизу. А затем темно-коричневым показала область деревьями. И, продолжая искать оттенки, добавила серый в облака. Туда же синий, хаотичными движениями, отходя от аккуратности, отдаваясь больше чувствам и настроению погоды. Легким нажатием закидываю черным, делаю полукруговые движения, показывая тучи. И как бы размешиваю оттенки серым мелко, тем самым получая хмурое небо. И, взяв темно-зеленый, я отламываю кусочек и набрасываю его оттенок на деревья. Темно-синий цвет также лег местами и затемнил дальний план. Желтовато-коричневый оттенок полупрозрачным слоем лег на другие цвета. А коричневые набросала отрывистыми пятнами, намекая на разнообразие деревьев. Далее закрашиваю нижнюю часть работы, все так же небрежно сохраняя стилистику. И оставляю пустым дорогу. Накидываю черным грязь, землю, тени и пару намеков на стволы деревьев. Немного на задний план, показывая мрачность леса и хмурой погоды. Другими словами, месим грязь, не боимся добавлять. Вот она, земля на дороге. Смешиваю с коричневым. Оттенок сухой травы лег полностью на нашу тропу. Растительность по бокам. Уточняю землю, выделяя повороты. Коричневые листочки. А теперь самое интересное. Зубочисткой процарапываю деревья, ветки, не забывая про дальний план.
Процарапываю траву вдоль дороги. И между этим всем вложу черный цвет. И стараюсь как бы отделить пространство между деревьями и травой. Выделяю передний план, добавляя желтые оттенки на траву и дорогу. Убираю лишнее. Черные деревья выделились в светлой части неба. И в поддержку немного по бокам. Больше контраста и теней под стволами деревьев. Немного смазываю дорогу, добавляя грязи цвету. И снова кидаю моменты сухой травы. Еще царапки для намеков на детали. Вот такой пейзаж получился. Спасибо за просмотр.